Петровск. Вы знаете, в последнее время «Добрый день» звучит очень здорово, а звучит еще лучше «Слава Украине!» Вот это другое дело. Я хочу поприветствовать каждого из вас, каждого, кто пришел сейчас на встречу, каждого каждого, кто не боится, каждого, кто готов бороться за будущее, за свое будущее, за будущее нашей страны. Кому не безразлично, ведь сидя дома на диване, надеясь на то, что что-то изменится, и думая, что кто-то принесет на блюдечке с, белой, с золотой каемочкой лучшее будущее, ничего не изменится. Ничего не изменится без борьбы, я знаю, как никто другой. Без борьбы победы не бывает. И поэтому нужно бороться. Поэтому нужно действовать для того, чтобы изменить ситуацию. На сегодняшний день 80% украинцев говорят, Украина движется не в том направлении. На сегодняшний день власть довела сегодня каждого. Из украинцев и остается немного вариантов. Один из них сидеть дома и надеяться, что какие-то изменения будут. Другой из вариантов ⁇ уезжать из страны, искать лучшего будущего. И третий, может быть самый сложный, бороться, делать все для того, чтобы ситуацию изменить. Потому что без изменения ситуации перспектив нет. Нет перспектив, потому что нет законов, нет судов. Тотальная коррупция. И сегодня власть боится. Она боится, что мы будем выходить. Боится людей, когда они собираются вместе. Принимают закон, собираться нельзя. Вместе на машинах ездить нельзя. Я проехал сейчас Черкасы. Куда я не приезжаю, доминировано все. Приезжая в Полтаву, снова заминировано. Сейчас был только что давал интервью. Вызывают милицию, снова заминировано. Ребята проплаченные, которые приходят для того, чтобы помитинговать, против. Мы знаем, сегодня люди вышли для того, чтобы изменить ситуацию. Власть боится. Вышел Майдан, они сделали авто, антимайдан. Вышли люди, вышли люди бастовать за свои правила, за, за свое будущее, они делают какие-то проплаченные забастовки, которые приходят, знаете, как в одну секунду и в, друг, в другую секунду уходят. Делается все для того, что вытаскивается снова, вытаскивается снова старая заезженная пластинка. Эти за Европу, эти за Россию, нету такой проблемы. Нету проблемы языка в Украине. Мы прекрасно все понимаем друг друга. Нету проблем национальности, нет проблем ц... рели... религиозных проблем нету. Независимо от того, Львов или Харьков, Тернополь или Донецк, Полтава, Днепропетровск, Симферополь, каждый украинец, каждого украинца объединяет одно желание жить в стране где существуют законы, жить в стране, где существуют правила, где не покупаются суды, где существует нормальная работа, нормальная заработная плата, нормальная пенсия, нормальные стандарты жизни. Это ключевое. Она старается вновь разделить языковой принцип, какой-то другие какие-то вещи абсолютно надуманные. Поэтому... Я обращаюсь к каждому из вас. Очень важно сегодня не быть безразличным. Очень важно объединяться. Один может много, но не так много. Десять могут намного больше. Сто людей, а сто тысяч. А когда выходят миллионы, и выходят они не только лишь в Киеве, они выходят по всей Украине. В Донецке выходят, в Луганске выходят, в Харькове выходят. Люди, не хотят жить в этих условиях. И самое главное, что делает власть? Она хочет запугать нас. Запугать тетушками, запугать судами, запугать, нагнуть все, чтобы все спрятались. Я вижу здесь очень много женщин, очень много людей, которые пожилого возраста. Ведь самое главное, сила не в размерах. Не в физической силе. Самое главное в жизни ⁇ это сила духа. И никакой физической силой, никаким давлением силу духа не сломать. И я еще хочу сказать, что дает нам силу. Нам дает силу то, что мы боремся за правду. Мы боремся за справедливость. Мы боремся за страну, за Украину. Они борются за деньги. И за идею, если необходимо, можно жизнь отдать. За деньги никогда. И я уверен, победа будет за нами. Я уверен, потому что нас поддерживают миллионы украинцев. Нас поддерживают все, на самом деле, кроме этой кучки людей, которые говорят, разгогольствуют сейчас на разные темы, ищут фашистов в нашей стране. Такой бред. Такие фашисты. У нас единственно власть действует по отношению к людям действительно по тем же самым принципам, когда пенсионеры, которые прожили всю жизнь, выживают, когда люди не могут иметь перспектив, когда люди бегут из страны. Вот это вот можно назвать геноцидом против своего народа. И самое неприятное, что власть сегодняшний день покрывает хулиганов, покрывает бандитов. И когда милиция работает с бандитами, это очень страшная, это очень страшная за, э, смесь. Мы обращаемся к власти. У нас есть... Ни в коем случае не нужно повышать атмосферу в обществе. И этим занимается власть. Есть выход. Мы предложили в конституционный способ Решить проблему, решить конфронтацию, решить противостояние. И один из методов, когда в конституционный способ каждый из нас может пойти домой и решить свое будущее, досрочные президентские выборы. Поддерживайте. Другой выход. Если президент очень сильно схватился за свое кресло и не хочет, хорошо. Три года назад в неконституционный способ. Конституционный суд поменял законы, мы стали от президентско-парламентской в президентскую республику вошли. И сегодня все то, что происходит в стране, за все несет ответственность один человек. Это Янукович. Он несет полностью всю ответственность. Наше предложение, чтобы был баланс власти отменить незаконное решение Конституционного суда 2010 года, вернуться к Конституции 2004 года, где есть баланс власти между парламентом, президентом и кабинетом министров. Это дает возможность влиять на власть. Это выход из сегодняшней ситуации. Наши также требования не только лишь освободить. Знаете, хитростью и обманом власть сегодня действует. Говорят, мы всех освободили. На самом деле, 300 человек, да, они освобождены из тюрьмы. Половина из них посажены под домашний арест. Более того, ни одного криминального дела не закрыто. Это означает то, что в любой момент каждого из них могут вновь посадить за решетку. Это власть так действует навстречу людям. Очередной обман. Мы уже терпим много лет. 20 лет назад, более 20 лет назад, мы мечтали построить демократическое общество. Мы построили, мечтали построить демократическую страну. Уже 20 лет. Мечтаем. За это время другие страны сделали большой шаг вперед. Хороший пример. Польша. ВВП на душу населения в 90-е годы было кратно меньше, чем в Украине. Сегодня наоборот. Заработная плата около 1000 евро. Социальные стандарты. А когда едешь через Польшу на машине, то ты не замечаешь, когда заканчивается Польша, а когда начинается Германия. Хорошие дороги. Разработанная инфраструктура. Заработные платы. За нормальные, нормальные заработные платы, за нормальные стандарты. Может быть кто-то есть противников евроинтеграции. Мы можем очень долго декларировать, куда мы идем. Мы никуда не идем. Нам необходимо строить европейские стандарты жизни в Украине. Но, к сожалению, с этой властью мы этого не сделаем. И поэтому ключевое задание для каждого из нас мы понимаем. Нам необходимо построить нормальное государство, в котором каждый человек и с самым главной ценностью есть защита прав и свобод. Каждого, живущего в Украине. Это ключевое. Чтобы работали законы, чтобы независимо от социального ста положения, статуса, независимо от должности, независимо от денег, законы были, работали, и каждый был равен перед законом. Это ключевое задание. Нам необходимо поменять власть. Нам необходимо сделать реформы по европейскому принципу. Я уверен, это даст возможность. И малому среднему бизнесу развиваться, и генерировать рабочие места, и делать все для того, чтобы бюджет страны пополнялся. У нас четко разработанная программа действий. Но сегодняшняя власть делает все для того, чтобы не слышать людей. И у нас остается лишь одно. Протестовать. Протестовать, я уверен. И призываю каждого, у нас мирная демонстрация. И я уверен, мирным методом мы можем заставить власть, надавить, давить на нее, для того, чтобы она услышала нас. Выходит тысяча, недостаточно. Нужно, чтобы выходили десятки, сотни тысяч, миллионы. Говорите с вашими друзьями. Каждый вас поддерживает. Я знаю об этом. Но отсидеться дома не получится. Обязательно нужна гражданская позиция. Четкая, понятная, задекларированная. И не бойтесь, сколько можно. Будут пугать. Не бойтесь. Психологию нам стараются навязать рабскую психологию. Не получится. Украина уже другая. И Украина... Та Украина, которая борется за свое будущее. Я уверен, в борьбе мы победим, потому что мы боремся за правду. Слава Украине! micne Я обращаюсь... Я... Я обращаюсь к каждому из вас. Спасибо каждому за вашу позицию. Спасибо, что не боитесь. Спасибо за вашу волю. Волю тому, чтобы сделать Украину другой, сделать Украину демократической, сделать Украину для каждого украинца. Я сейчас должен лететь в Киев, на Майдан, но я остаюсь с каждым из вас. Я нахожусь с каждым из вас, поверьте, и нам необходимо, нам необходимо высказывать нашу позицию. Иначе перспектив нет. Нам необходимо собираться. Нам необходимо показывать, что мы есть сила, только лишь объединившись плечом к плечу, поддерживая друг друга. И это наше задание. Задание сделать Украину свободной, демократической. И мы это сделаем. Мы поменяем власть. Мы проведем реформы, которые, о которых уже долго говорят. Мы сделаем так, чтобы каждый молодой человек понимал, что у него есть шанс получить образование, а после этого гарантированное рабочее место. Мы сделаем так, чтобы каждый инвестор знал, что его инвестиции защищены. Мы сделаем так, чтобы каждый рабочий знал, что у него есть социальные стандарты, нормальная заработная плата, нормальное медицинское обслуживание, нормальная пенсия мы сделаем так, чтобы каждый, кто работает на земле, знал, что в конце концов он получит прибыль в одной из самых, самых хороших стран на земле. 34 процента 34 мировых запасов чернозема, подумайте, 34 находятся в Украине. И люди населения не живут, а выживают. И нужно сделать все, чтобы они были уверены, что работа на земле он получит прибыль. Это и есть нормальные современные стандарты жизни. Это наше задание. Но мы сможем этого добить, добиться только в том случае, если мы будем бороться плечом к плечу, локтем к локти. Спасибо вам за ваше время. Я вылетаю на Киев. Слава Украине!